Фабрика интерьерной ковки предлагает изысканные и практичные аксессуары для каминов и печей. У нас вы можете приобрести надежные защитные экраны с различным декоративным наполнением, каминные наборы в комплекте с кочергой, щеткой и совком, а также кованые дровницы для хранения поленьев. Некоторые модели дровниц комплектуются чехлами для сохранения чистоты и порядка. Подробная информация на сайте fabrikakovki.ru в разделе «Мебель для дома. Аксессуары для камина». Ссылка в описании к ролику. Если вам интересна подробная информация, подписывайтесь на канал Фабрика Ковки на YouTube и на нашу страницу в Фейсбуке.